Заключены новые торговые соглашения с Объединенными Арабскими Эмиратами, с Монголией. Сегодня состоится подписание аналогичного документа между Евразес и Индонезией. Оно установит режим свободной торговли в отношении свыше 90% товарной номенклатуры и порядка 95% взаимного товарооборота. Тем самым откроется хорошая перспектива для углубления многопланового взаимодействия стран «пятерки» с одной из крупнейших и наиболее динамично развивающихся экономик Азии, да и всего мира. Для нашего утверждения новых важных решений, направленных на сотрудничество в рамках Евразийского экономического союза, прочно утвердившегося в качестве одного из самостоятельных и самодостаточных центров формирующегося многополярного мира, продолжает поступательно развиваться. Один из важнейших вопросов, которые 5 лет назад мы договаривались решать так, и остается. Расширяются взаимные торговые, инвестиционные обмены, углубляются кооперационные связи участников объединения. Все это приносит реальную выгоду каждому из наших государств. Позитивно сказывается на качестве жизни и благосостоянии населения. И в целом помогает обеспечивать экономическую стабильность и устойчивость стран «пятерки» и всего Евразийского региона, что особенно важно в условиях турбулентности в глобальной экономике. Заместитель первого председателя Кабинета министров Кыргызской республики, заместитель премьер-министра. Ну и, конечно, тоже, как и другие коллеги, выступавшие до меня, поздравляю вас всех с наступающим. Заключены новые торговые соглашения с Объединенными Арабскими Эмиратами, с Монголией. Сегодня состоится подписание аналогичного документа между Евразес и Индонезией. Оно установит режим свободной торговли в отношении свыше 90% товарной номенклатуры и порядка 95% взаимного товарооборота. Тем самым откроется хорошая перспектива для углубления многопланового взаимодействия стран «пятерки» с одной из крупнейших и наиболее динамично развивающихся экономик Азии, да и всего мира. Российской Федерации, председатель коллегии Евразийской экономической комиссии, уважаемые министры. Ke depan Indonesia IAU FTA dirancang untuk menjawab tantangan ekonomi saat ini maupun di masa mendatang. Ekonomi kita saling melengkapi, mulai dari energi dan ketahanan pangan hingga manufaktur dan layanan digital. Indonesia memberikan akses IAU ke pasar yang terbuka, sementara IAU membuka akses bagi Indonesia ke pasar IAU yang lebih luas. Bersama-sama kita dapat memperkuat rantai pasok global, mendorong transisi energi dan mengembangkan ekonomi digital. В дальнейшем соглашение о свободной торговле между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Документ подписывается членами Совета Евразийской экономической комиссии и той стороны. Penandatanganan perjanjian Абдировичем Сагентаевым с одной стороны и министром торговли Республики Индонезии